Пора уже думать о ЕГЭ, призывают нынешних и бывших выпускников чиновники от образования. К тому же с этого года есть изменения. Так, ЕГЭ по математике будет разделен на два уровня – базовый и профильный. Для получения аттестата о среднем образовании, а также для поступления в непрофильный вуз, достаточно будет и базового уровня. Новшества касаются и экзамена по иностранному языку. В этом году экзамен состоит из двух частей. Всего по иностранному языку можно набрать 100 баллов максимально, если выпускник школы проходил экзамен по две части этого экзамена. 80 баллов максимально, если он писал тестирование, и 20 баллов, если он прошел вторую часть этого экзамена, составляющую это говорение. В общем, без говорения максимум баллов будет не набрать. В случае же неудовлетворительных результатов экзамену можно будет пересдать, но уже в сентябре. Меняется в этом году и срок подачи заявления на ЕГЭ. До 1 февраля вы должны сделать окончательный выбор, какие предметы вы выбираете два обязательных предмета вы должны будете выбрать, и какие выборные предметы вы заявите на экзамен до 1 февраля. В таких экзаменах вы в последующем сможете принять участие в процедуре единого государственного экзамена. Если учащиеся не определятся с выбором предметов до 1 февраля, то в этом году сдать ЕГЭ, соответственно, и поступить в ВУЗ будет невозможно. Заявления от 11 классников принимаются традиционно в самих школах. А вот выпускники прошлых лет должны принести документы в городской комитет по образованию. На улице Большая Московская, 28. Юлия Гончаренко, Руслан Мирханов. Новости Великого Новгорода.